Послушай внимательно. Заботься, оберегай и цени себя. Не волнуйся, если не получилось с первого раза. Это нормально. Главное – это то, что ты продолжаешь двигаться вперед. Искренне хвали себя за маленькие и большие победы. Не осуждай и не злись на себя. Попробуй узнать себя получше. Попробуй довериться себе. Стань для себя